Привет! Сегодня буду менять гидроусилитель руля на BMW E39. Стоит он там. В первую очередь снимаем воздушный короб воздушного фильтра. Чтобы подобраться к гидроусилителю, нам нужно снять вот этот кожух. Тут они, фиксаторы снимаем. Фишечку тоже там снимаем сбоку. Вот эту, без проблем. И чтобы его достать, надо открутить вентилятор. Там стоит обгонная муфта. Вот, ключик на 32. Одеваем резким ударом по ключу, то есть на зажим, там левая резьба, откручивается сам вентилятор. Кожу снял, как видите, открутил и вместе с вентилятором достал целиком. Теперь мы видим uh -huh. ремень и сам гидроусилитель. Вот он. Ну, перед этим ключиком на 13 предпустите три болта, Пока шкив под нагрузкой ремня, предпустите, чтобы он легче в следующий раз было вам откручивать его. Я уже вот сорвал болты. Теперь головкой на 16 вот натяжной ролик зажимаем от часовой стрелки, поворачиваем и ролик отходит. Тем самым расслабляет ремень и мы его Скидываем. Ремень скинут, открутил шкив на гидроусилителе, аккуратненько отверткой подвигал и он слез. Теперь э, приоткручиваем вот этот штуцер и откручиваем два болта. Так, штуцер откр... открутил, поставил баночку, пускай сливается, чтобы меньше здесь запачкать. Как видите, два болта, вот эти, что я говорил, откручено и вот он. Снятый висит. Теперь с бачка откручу вот эту трубочку и вытяну его наружу. Насос снят. Заодно снял бачок. Надо его помыть и привести его в порядок. Вот так он выглядит. Сейчас старый шкив откручу и поставлю свой. Так, когда все вымою и поставлю, все подсоединять не буду, потому что, видите, масло в очень плохом состоянии. Скорее всего, я поставлю бачок, заткну трубку, которая с обратки, а саму обратку отпущу в канистру. Тем самым я постараюсь прогнать всю систему поставил насос на место, бачок помыл, тоже поставил. И прокачал жидкость вот таким образом. Короче, обратка, вот штуцерок, одел трубку, то есть заглушил. А сам шланг, как видите, удлинил и в бутылку. То есть заливаю в бачок жидкость, заводим автомобиль, крутим Рулевое колесо до конца вправо и до конца влево, пока не пойдет чистая жидкость. Сейчас оно даже видно. Сейчас уже светлое, здесь черная, бутылки. Все, на этом ремонт закончен. Всем удачи. Пока.